Итак, всем привет, сегодня с вами Настюха. Да, к сожалению, без Маши. Ну, такая уж судьба. Ну что ж, сегодня я хотела снять свой первый тег. Ну что ж, Ой, пер... первый, вопрос, как меня зовут? Ну, думаю, по названию моего канала, мне кажется, вы уже догадались, знаете. Ну, и также скажу, что меня зовут Настя. Моя фамилия Жукова. Рождение, дата рождения... 12 -12 -2003. Город. Я живу в Москве, Россия. Внешность. Волосы. Но они у меня русые, просто сейчас это может быть и незаметно. Потому что не очень сейчас в хорошем состоянии моя голова, да. Глаза, если честно, я не знаю. Но вроде бы. Ну, они отдают вообще зеленоватый оттенок. Поэтому, не знаю. Мое хобби. Мое хобби это плавание, да, не удивляйтесь, я хожу на плавание. Э, недавно у нас были соревнования, но я не пошла, так как я болела, была занята уроками. В общем-то, в бассейне у меня хорошая успеваемость. Меня очень много хвалят. Так, в какой школе я учусь? Э, я учусь в школе 491, гимназическая школа. Да, не удивляйтесь, я опять же в гимназии. С моей подругой Машей. Так, сколько мне лет? Мне 12 лет да. Я старше всех своих сверстников на год Может, там, поменьше Так, почему я начала снимать? Снимать я захотела... Ну, как-то раз я смотрела вообще какие-то видюхи Они меня вдохновляли, и поэтому я начала снимать Я не знаю, почему меня потянуло Просто, наверное, хотела открыться больше вам Мне было интересно Твой любимый сериал? Мой любимый, в общем-то у меня его нету, у меня все любимые, просто вот увидела и мультфильм, и кино там, и новое, но пока что новейшее, из мультиков это Зерополис, хотелось бы посмотреть, а из фильмов это Дэдпул, да, твоя любимая песня, Моя любимая песня нету, у меня все любимые песни, в общем-то такие ударные, где есть ритм, басы, так, любимый цвет. Опять же, у меня его нету. У меня практически все любимые цвета. Значит, самое основное это белый, чё, белый, черный, красный, синий, березовый. Ну, короче, практически все цвета, кроме темных. Мне нравятся все яркие. так. И последний вопрос. Свое любимое животное. Ну, так как у меня его нету, но мне все равно нравится животное. Мне нравится кошка. Да, кошечки. И вообще, больше... Ну, если так хищники, это у меня львы, тигры, пантеры, леопарды. Ну, да, такая же я. <клес> вот. Ну, из домашних это как раз таки кошка. Но правда мне их не разрешают заводить, потому что родители хотят мне купить рыбок. Я не понимаю, зачем мне рыбок, когда я хочу, например, кошку. Но кошку, собаку или еще кого-то мне говорят, нет, собаку не даже дома, кошку там тоже, потому что от нее шерсти много, убираться очень надо часто. Хомячка, я не знаю, тоже забот много, ну и поэтому мне хотят купить рыбок, хотели как бы год назад, но никак мне не купили. Я думаю, вам понравилось это видео. Ставьте пальцы вверх, пишите комментарии, просматривайте видео. Все наши видео. Правда, только их у нас 4 или 3. Ну что ж, я думаю, вам понравилось это видео. Всем пока-пока!